Здравствуйте, дорогие друзья! Как я обещал, сегодня я снимаю нападение троллями. Как видите, у меня 72 тролля. Нападем и посмотрим, что из этого выйдет. Так. давайте попробуем давайте попробуем что же из этого выйдет итак начали Посмотрим, что из этого выйдет. Ну и пушкаря. В подмогу. Так, первый брешь они пробили. Первую стену, можно сказать. Посмотрим, дойдут ли они до второй. О -о -о -о. Ничего, так нормально атакуют. Бака. Давай, давай, давай. Ай-яй-яй. Пятьдесят процентов, как вы видите, разбили, но вот еще мой герой замок мучит. Секунд тридцать осталось у нас, друзья. Да. Стоп. Смотрите-ка, лаги. Тролль. Спал да стоит. Лаги, лаги, лаги. Ну, как видите, мы набрали одну звезду. Пушкаря не будем считать, не у каждого он есть. Поэтому считайте, одна звезда у нас есть. Вот и время закончилось. Вот, как видите, тролли нормально. Можно атаковать. Только надо специально подобрать противника. Итак, если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Следующее видео будет про орлов, нападение орлами. До встречи, всем удачи, пока-пока.